конечно, люди, которые ушли, либо уху, это не слышали, все это им хотелось вернуться и не страдали. Но не важно. А, сейчас на эту сцену выйдет человек, который ну, не в моему а, отцу, который говорит мне сухое Это мой второй отец, это мой а, духовный отец, наш гуру, посвятительный наставник. А Дмитрий. Есть с собой символ кадетариума бумажный журав. Сложно. Вот такой вот только побольше. Ни у кого нет? <связывая> <связывая> он что-то сложит с крылышку. <связывая> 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 вот так. Идея возникла с до кадетариума, но он вместе. Ты видишь не птицу, ты видишь картон. Опасаясь апрельских дождей, ожидаешь сигнал. Но вместо него разукрашены старый бетон. И как символ надежды и свободы бумажных прав. Таких, как ты, мало, но все его ждут. Он прочнее, чем каменный дом и свинцовый корабль. В отчаянный труд проложить журавлиный маршрут. Навигатором ждет в облаках бумажный журавль. Брось взгляд на бумагу, узнай мне и крыло. Отойди от окна квадратов окна. Это хрупкая сталь. Возьми все, что есть, и не думай о том, что прошло. В небе молча следит за тобой бумажный журавль. Закрой свои двери и выключи свет. Преврати свои мысли в ключи, отпусти то, что жаль. Закончилась ночь, с тихим стуком приходит рассвет. Это бьется в квадраты окна бумажный Запомнить просто, расчет не сложен. Я ее обожаю, она меня тоже. Никаких соплей, никаких оков, Никаких телячих слов. Не отдать то, что взял, отдать в разы больше. Я ее обожаю, она меня тоже. Пусть тарелка в пол, пусть стена в огне, После ссоры мы ищем зло в себе. Я ревную чуть-чуть. Э, нет. Каждый стал осторожным. Я ревную чуть-чуть, и она меня После многих лет... После бурь страстей, вместе хохотать с ленты новостей, не стесняясь друзей, и ребятни и проходит. Я держу ее за руку. Она меня. Стих, который слегка противоречит предыдущему. Я его написал сегодня утром, и раз он так родился, он должен, я думаю, прочитать. Если это кого-то обидит, извините. Да, я не думаю, что, что присутствуют здесь такие люди. И благослови. Благослови, чтобы им воздалось на любовь без любви, чтобы страсть вечерняя вспомнить к утру, оставаться собой не всем по нутру, но же их нелегка, полупьяными, быть презренными и желанными. Столь нам храм на рубли, у них жизнь на краю. Господи, благослови. Радное дело, адовый труд, их сияние в спальнях пусть дольше живут, а улыбка они тайны жизни хранят. Не жалеют тебя, не жалеют себя. В суетливых бегах за нирваной не получится быть постоянным. Без них не было б слуг, и не было б господ. Без них парни жирея чесали в живот. Без них нету поэтов, без них нет королей. Господи, спаси, сохрани, блядей.